Это первое поколение Diamond дефлектора. Все выполнено из качественной 316 толстой нержавеющей стали. Когда у вас стекло закрыто, стекло находится с этой стороны, дымовые газы, значит, шли по такой вот спирали, делали вот такой вот оборот и выходит в дымовой канал. Когда мы открываем стекло, срабатывает автоматический шибер, и, соответственно, дым идет по пути наименьшего сопротивления, он напрямую выходил у нас в дымоход. Это нужно для того, чтобы при открытом стекле у нас не поддымливало в комнату. Вот. Как я сказал, это первое, значит, поколение, которому уже лет, наверное, 5-6, наверное. Это второе поколение развития Diamond-системы. Значит, что мы здесь видим? Дымовые газы поднимаются кверху, делает вот такой вот оборот и выходит в дымовой канал. Но здесь уже появилось два автоматических дефлектора. Когда мы поднимаем стекло, вот, пользователь об этом даже не догадывается, открываются две автоматические шиберные заслонки. И, соответственно, дымовые газы уходят напрямую в дымоход. Вот через этот проход и через этот. Это особенно стало необходимо при использовании топок с двумя стеклами, двусторонних топок. Вот. Так она закрыта, так открывается. Вот получается, когда мы поднимаем стекла с обеих сторон, у нас дым не поддымливает, не идет в помещение, потому что он поднимается с двух сторон вот, в дымовой канал. Это для топок двухсторонних и трехсторонних? Во всех, теперь это во всех. То есть они сделали для всех. Третье поколение точно такое же, по-прежнему две автоматические шиберные заслонки, но и плюс возникло устройство, которое позволяет делать прочистку дымового канала через топку. Вот, делается таким образом, не разбирая камины. Просто открывается дверца, и, значит, пользователь, либо лицо, которое делает чистку, открывает такой лючок, вот, и, соответственно, напрямую чистит дымовой канал. Чтобы закрыть, делает обратную операцию. Все топки Diamond можно в какой-то степени подрегулировать по существующую тягу. Вот у человека либо большая тяга, либо маленькая, да? Но в 95% это делать не нужно. Но в принципе, регулируя вот эту гайку, мы можем немножко оставить приоткрытым навсегда клапан, да? Либо его зажать, потому что он полностью будет закрываться. И тем самым можно немножко адаптировать топку к тяге в вашем дымовом канале. Есть еще один автоматический клапан, тоже выполнен из нержавейки. Для чего он служит? Когда у нас закрыта дверца вниз, да, у нас горение происходит, как я перед этим рассказывал. Да? Значит, стекло, оно у нас с этой стороны, оно сильно нагревается. Тепло, это поднимаясь, значит, проходит вот, в щель, да, и через этот клапан подмешивается к конденсационному воздуху. То есть тем самым мы снимаем излишнюю температуру с наружной части стекла. Когда мы поднимаем дверцу кверху, срабатывает этот клапан, он закрывается. Вот, и получается, когда у нас стекло открыто, это не создает дополнительную тягу, не побуждает дым, который скапливается внутри, к выходу снаружи топки. То есть его не засасывает в конденсационный короб. Вот такая система. Вот через вот эти отверстия, они связаны каналом, здесь просто разрезано, мы не видим, идет канал, сюда подается воздух, он в канале нагревается и дополнительно обдувает стекло изнутри топки. Еще один автоматический клапан, вот он расположен здесь. Для чего он служит? Когда мы поднимаем стекло, сейчас вы увидите, он открывается. И тем самым воздух, который поступает в топку для горения, он дополнительно в открытом режиме поступает еще вот через верхнюю часть, поступает в топку. Это нужно для того, чтобы дым опять-таки не выбивал у нас в помещение. А обычный воздух для горения поступает вот из-под этого спойлера. Вот, воздух, топка подключается к наружному воздуху. По всей длине? По всей длине, да. В общем, предварительно, когда топка уже разогрелась, он подогревается до температуры 140 градусов и выходит по всей длине топки. Вот, тем самым обеспечивается равномерное горение по всей длине топки. Мы разложили дрова, у вас горит примерно одинаково, что в середине, что по краям.
году в Мине выносится